Добрый день, у нас тут в гостях журнал Барвинок, номер 3, 87 год, на русском языке, вот на картинке нарисован, а, Чебурашка, Карлсон, а это похож на Нильса скорее, это Сельма Лагерлев, а это этот, Старик Котабыч, Андрей Парасионко, это Буратино, да не знаю, кто просто, может, школьники. А вот крокодил Гена тут такой на гармошке. А вот это, наверное, Колобок, это вот журнал Колобок, и, скорее всего, это оттуда герой. И книги, ну, в принципе, да, книги. Что еще? Тогда была книги большая ценность, я году. Вся информация, по сути, вот, была оттуда И развитие. Так, Узбекистан. Первый разворот сразу. Комсомол беззаветно служит родине своей. Клуб Октябрят. это 87-й. А я в школу пошел в 86-м. Ну да, это, наверное, тоже в эти годы Октябренком был. Октябрята. Мой Узбекистан. Хлопок собирают. Сейчас бы сказали, детский труд используют. А я смотрю, тут весь номер посвящен номеру Узбекистану. Вот такой тоже октябренок в Тюбетечке. Здесь такие девчата с косами. Почемучка? Мой приятель хочет знать обо всем на свете. Как его за правду звать, удержу в секрете. слово, которое ничем невозможно заменить, сказка. Вот видите, слово замок, видите ударение поставили в детском журнале, как бы, знаете, чтобы там замок, замок, не глупо так. Типа, та, типа мамаша такая пришла, наверное. Шевченко, перебенди, Блин, перевод с украинского. Ну конечно, перевод Шевченко с Украинского. Ну, конечно, это Село. Вспомнилась какую-то песню по плавску. А там у него такие село, Крапыва, Крапыва. Ой, такой дедусь с, с не знаю, Копза это, наверное. Ставочек такой. С вуточкам. идили. Приключения Али. <главливание> <сохранителем> Какая сова. Колоритная. Сокровищница Баринка. И тут перевод с украинского тоже. Береги хлеб. Какой-то мальчик такой противный. Кот залез лапой, этот хлеб так держит. А, вот здесь про хлеб. Солнце жарит здесь какой-то. Ветер дует. Мешок. А, тут вот враги такие, грызуны. А вот тоже враг какой-то, такой бурундучок, который обдирают тоже колоссия. Тут вороны, ну врагов тут... О, а сорняки какие, гляньте, гляньте. Кто властельный колец, были вот эти деревья, вот эти большие. Кукурузник это ДДТ распыляет, наверное. А и вот хлеб. Прошел все препятствия, и вот такой вот а, батончик. А, напиши по этим рисункам рассказ, и пришли его Барвин. О, кстати, не хлопоток. А, это мальчик выкидывает пол батона в мусорку. Ох, какой негодяй. А Барвинок рассказывает, вот, как, как сложно добыть хлеб и вообще его ценность. М -м -м. Мама. <coughs> Ранний проснувшись порою, знаю, хоть не встаю, если глаза открою, маму вижу свою. Мама, рассветная птица, сон и усталость гоню. Будет как ласточка виться в комнате возле меня. «Мама повсюду и рядом, солнышко ясного дня, ласковым словом и взглядом греет с рождениями меня». Да, такой хороший, такой сферфрейм. А вот мама и сынок. Он куда-то вырезал, спортил журнал. Наверное, что было хорошее, где-то приклеил, наверное. Может, это в школе задали какую-то там сделать аппликацию. Собачка такая с дружляком на голове. конкурс. Это, возможно, сам Барвинок этот был, этот человечек. Детские рисунки. Ну, а что такие неплохие рисунки? -то? Белочка. А вот сам этот Барвинок с таким вот художником. Конкурс продолжается. Просьба к юным художникам на рисунках обязательно писать свой полный адрес, возраст, класс и школу. Ну, да, неплохо. выиграл, а, не выиграл, это сейчас 8-летний ученик Львовской школы номер 56, Валерий Ильин. Интересно, кто-то из моих зрителей отправлял а, в такие вот рисуночки в журнал Барвинок. Вообще, многие выписывали этот журнал. И мне вот какие-то года выписывали. Я не сказал бы, что я в детстве был в восторге от него, как бы так, ну, просто интересно, когда журнал. Но как-то вот подальше, когда подрос, я уже понял, что этот журнал как бы, да, вот он такой вот, скажем так, несет добро, скажем. Он отличается от э, мурзилок, от веселых картинках. Здесь такое больше как бы на какую-то еще этнографию упор, как бы, знаете, украинский журнал, тут вот э, свой, свой такой почерк, свой дух у этого журнала. Никакие. Что-то готовят. Mm -hmm. Смотрите, ингредиенты даже такие. Наверное, может, так надо даже угадать, что это. Так, не глупо. Вот такой вот у нас журнал Барвинок. Номер 3 за 87 год. Подписывайтесь. Впереди еще много будет интересных журналов. А, вот, кстати, Винни-Пух на шарике. Не заметил, летит.